Так, поддон поставил, двигатель перевернул. Вот так у меня все происходит. Вал на месте, это все на месте, поддон на месте. Здесь эту поднакинул. Еще диски не подогонял. Так, первый цилиндр у нас здесь. Так, все подгоним. Вот так, завтра головку почищу, поставлю головку, укомплектую. Будем собирать дальше. Еще дофига что собирать. Вот в таком виде я его поднимаю. А вот в большом нет.